Всем привет, привет! Вы на канале Белка, и вы сегодня увидите это вот «В стекло не попади» 2019. Поехали! Готовы? Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран! Короче, поздравьте, побег был удачный. Все, всем пока. Сейчас будет звук офигенный. Ха-ха-ха. Еще раз будет стекло, а не попади. Смотрите. Сейчас будет звук офигенный. Ага. Видите, прохерачил. Ну-ка пробую сейчас с ногой. Нихрюга себе, ногой пробил. У меня очень мощные шкары. Я их никак ними не поранюсь. С этих хрюков прикол. Стекло. Стекло. И нет стекла. Смотрите, какой я кастрик замутил. Смотрите. Вот какой. То я его замутил. Он горел и положил пару дровишек. И он еще больше стал гореть. Дровишек и одну пластмассу. То есть такой огромный огонь, и так аж сюда жар идет. Это капец, я вам серьезно говорю. Мы еще можем так сделать. Берем буклажки, начинаем буклажки туда бросать. А буклажки будут бабахать, потому что они закрыты пробкой. Твою нихера себе, слышали, как они повзрывались? Потому что они наполнены воздухом. Ого! Смотри, вон ту бутылку отбросил. Так, выходим. Вот и что? Смотри, какой дым черный. О, блин, надо, наверное, отсюда мотать. Сейчас дым увидят, нас спалят, наверное. Я не знаю, почему такой черный дым. Приехал полазить по свалке, все тут такое огниво, капец.